Вы, наверное, думаете, что импровиз про общагу основан на шутках про эмигрантов соседних сел, про молоко, клетчатые сумки, кору, чуешь бейба, чуешь це, пішли жохнем и тому подобное. Наша команда избавит вас от этого. Давайте эволюционировать. Вас приветствует самоучитель по выживанию в новой общаге Юракадемия начало учебного дня столице два часа дня доброе утро мажора студент читает расписание. Опять первая пара, так рано, на 16.00. Кстати, не мешало бы и позавтракать. Так, лобстеры. Хомилки синего фламинго. Маринованные иголки дикобраза. Ножки капитошки. Ножка капитана Флинта. А это еще что? Пшеничная каша? И кис деликатес, наверное. Ладно, ладно, возьму по старинке. Запачена шея подземного жирафа фарширована сливами. Подкрепились? Можно и на пару. Выбросьте, будь ласка, что запиздны все пробки в телепортах. Идет закачка лекции. Ну, после пары можно и получить диплом. Ставьте деньги в дипломат. Вы вложили 5 килограмм денег. Выберите профессию. Поздравляем! Вы квалифицированный адвокат нумизмат. Но, но во всех общагах все-таки есть что-то общее. Не, вот это, конечно, общежка так нормально, вот я залитом. man seżesdss spasb